Дорогие друзья, ролик, который вы сейчас будете смотреть, давно уже на моем YouTube-канале. И там у меня постоянно новости. Поэтому, если вы хотите быть в курсе до других или до остальных, знаете, встретимся там на моем YouTube-канале. Я вас держу в курсе. Ребят, вот у нас, как обычно, специальный выпуск. Я вам расскажу все, что произошло на этой неделе. Мы будем прокомментировать. И вы будете в курсе дела. Вот наши новости. Окей. Я с чем хочу? Есть много новостей. Но с чем я хочу сегодня начать, понимаете, это вчера или позавчера, это вчера, да. Позавчера, да, Ермака отправили в тюрьму. Здесь, что меня удивляет, меня удивляет в том, что сам Зеленский как будто ничего не случается. Ничего не происходит. Да? Человек спокойно сидит, и европейцы продолжают. Вот еще что хуже. Европейцы продолжают его поддерживать. Потому что это, как мы видим, это самый большой коррупционный скандал в Украине. И мы знаем, что Ермак это его давний друг. И это его там, сколько раз они работали вместе, да? Поэтому это невозможно, что он не был в курсе. Это невозможно, что он не знает, что происходит. Почему? Потому что, ребят, помните, перед тем даже когда озвучилось имя Ермака, Зезе уже хотел взять под контролем НАБУ. Видите, как украинцы там вышли на улице, начинали кричать, и его куратор говорит, что вот украинцы на улице, поэтому так не прокатится, да, надо отступиться. Ему пришлось, да, отступиться, но тем не менее, потом только мы видели, что Ермак он коррупционер, скажем так. Вот. Если покажи мне твоего друга, я скажу, какой ты человек. Поэтому здесь не надо быть, я всегда говорю, не надо быть экстра умным, чтобы понять, что здесь... Понимаете, что, ребят, если бы это сам Зеленский арестовал Ермака, если бы сам Зеленский озвучил или там говорил об этом, тогда было бы понятно, что может быть, как-то, что он не в курсе, типа того, да, что он не в курсе. Хотя бы там было бы когда там понятно, немножко, да, он мог от себя подозрение убрать, если бы он сам начал все это. Если он сам арестовал Ермака, начал там расследование и говорит, что вот. Но дело в том, что когда расследование началось, когда поняли, что Ермак, включен, что он коррупционер, Зеленский хотел его прикрыть. Он старался его прикрывать, не получилось. А зачем тогда он хотел его прикрывать? Не скажите мне, ребят. Нет, думаю, логично. Вот. И сейчас он отправляется в тюрьму. Зеленского пока ничего не грозит. Почему ничего пока не грозит Зеленского? Видите, смотрите, ребят, смотрите. Мы здесь говорим про... здесь... мы говорим о новости. Да, о новости. Или мы говорим о новостях. Да. Но в
помните, что случилось во Франции, это несколько месяцев назад. Бывший президент Франции Никола Саркози был в проблеме. Его даже отправили в тюрьму. Его отправили в тюрьму за то, что его подчиненные были включены в коррупционном скандале. Он сам, потому что суд признал, что он сам не был в этом деле. Но тот факт, что это был его подчиненный, его близкий, он несет ответственность. Вот что говорит, это в Европе. Вот сейчас Зезе, все его приближенные, все его друзья, близкие, они в коррупционном скандале, но его он как сухой из воды выходит. Это пока что. Почему это так? Потому что сейчас он нужен европейцам. Понимаете? Задавайте себе вопрос, зачем он нужен европейцам. Это очевидно. Да, это очевидно, потому что они пытаются ослабить Россию. Они пытаются ослабить Россию. Да. И мне кажется, ребят, смотрите, потому что когда мы видим все, что происходит, если вы следите за новостями, тогда вы понимаете, что или вы поймете со мной, что я сейчас хочу говорить. Мне кажется, что европейцы и американцы сделали ставку. Они, наверное, сделали такую ставку, посмотрим, кто, да, или что закончится первым. Либо, они начали войну против России, либо боезапасы, либо там оружие закончится. Некоторые говорят, что нет, оружие закончится первым. Некоторые говорят, что нет, люди, то есть украинцы, заканчиваются в первым. Они ставку поставили. Но мне кажется, это так. Потому что некоторые из них, они играют. Да. Видите, что те, которые поддерживают, что нет, что нет, это оружие сначала заканчивается, вы видите, что они все делают, чтобы украинцы продолжали воевать. Возьмем пример канцлера Германии, Мерц. Видите, что он постоянно отправляет. Он говорит, я не знаю, если в деле это получается, что он будет отправлять украинских мужиков, которые в Германии, чтобы здесь их отправили на фронт. Видите, это он, я сейчас не интерпретирую, а я цитирую. Это он сам говорит. Да. Видите, что они готовы на все, чтобы украинцы продолжали воевать. Смотрим, что происходит сейчас в Украине, ребят. Ребят, сейчас даже в опасности сами сотрудники ТЦК. Потому что мы уже дошли до такого уровня, так что украинцы, даже женщины, девушки там, они уже устали. Видите, сколько ролей. Я даже видел на этой неделе, ребят, но если честно, я как-то был в шоке. Я не знал, что дойдет до такого. Так что бомбят сейчас. Украинцы бомбят сотрудников ТЦК. Сколько случаев уже там мы уже видели. На этой неделе, ребят. Видите, что сейчас это не опасно. Или это не безопасно быть сотрудником ТЦК в Украине. И мы видим, ребят, я не знаю, если европейцы, они смотрят новости, или они видят, что происходит сейчас в Украине, или им просто пофиг. Им просто пофиг. Потому что мы видим, как люди кричат. Нет, не надо. Мы видим, как они говорят, что... Но сейчас те, которые постоянно поддерживают этих европейцев. Вот что вы называете демократия. Не скажите мне. Люди сами уже устали. Говорят, что нет, мы больше не хотим. Европейцы говорят, продолжайте воевать.
Vidite как силой отправляют воевать. Они уже все желающие давным-давно закончились. Давным-давно. Сейчас они отправляют даже те, которые не должны быть на фронте. Мы видим, ну, я сейчас вижу дальше, что будет. Они тоже начинают там, потому что, видите, они даже снизили возраст мобилизированных. Да? Скоро они даже начинают отправлять несовершеннолетних. Я вам говорю, ребят, я вам говорю, или они начинают женщин тоже мобилизировать. Европейцы могут только поддерживать этот, потому что у них есть план, у них есть цель. И вот, когда мы видим все, что происходит сейчас с Ермаком, и видите, что здесь никто его пока, я говорю, пока никто его не тронут, это временно. Подождем, увидите, есть, когда все это закончится, когда мы, в конце концов, победим, потому что мы, русские, победим. Это естественно. Как наш президент, его пресс-секретарь и наш министр всегда говорят, пусть поставляют там оружие, как хотят, они просто продлевают все это. Да? Рано или поздно все закончится. Нашей победой. Да. Поэтому, когда это случится, когда мы, в конце концов, победим, здесь у него уже все. Он уже профукал свою жизнь. Чем? Тем, что он решил быть, как сказать, инструментом Запада. Он решил стать инструментом Запада. Вот. Ну, он уже профукал свою жизнь. Это его дело. И мы даже видим, продолжаем говорить вообще, ребят. Мы также на этой неделе слышали, как бывший или бывшая пресс-секретарь Зеленского сделали какие-то открытия. Конечно, много из того, что она говорила, мы уже это понимаем. Тот факт, что Зеленский нарцист, что он наркоман и так далее, мы уже это знаем. Но она просто подтвердила то, что мы уже знаем. Вот. Но то, что меня удивило, в том, что сам Зеленский, когда он строит свой имидж, он хотел, чтобы строили его имидж как Гитлер. Потому что он же говорит, что он хотел такого пропагандиста, как пропагандист Гитлера. Он сам, ну, она говорила, она же работала с ним. Она говорила, что он сам говорит. Она же там была там на передовой, там, она общалась лично с ним. Да. И сейчас, да, в том, что, ребят, смотрите, она дает этот интервью западных СМИ. Или западным СМИ. Это не нам русским. Понимаете, чтобы люди не говорят, что нет, это русские там говорили, что сказать и так далее, и так далее. Это же Запад поддерживает ЗЗ и его людей. И она дала интервью западным СМИ. Видите? И хуже в том, что, ребят, понимаете, все это происходит, европейцы как будто не слушают. Их как будто не волнует. Они продолжают говорить, что будут воевать, что здесь его люди будут воевать против России. Понимаете, что все, что здесь говорят, они в курсе. Это сейчас мы это слушаем. Они уже знают, что это их план же. Наверное, они знают, кого они выбрали. Но они забыли, мы победили Гитлера. Мы также победим этого современного Гитлера. Здесь и всех его людей. Они просто это забыли. Вот.
Paite mkaja ya slisha ya vidile ya smoti etet interview ya gabaru no vote. Acho e ruja vutom shori ya smoti ya ete visho niet resonanță. Hapan maite? Prosta prestavti adnajdi. Prestavti so adnajdi пресс-секретарь или какой-то бывший сотрудника, близкий сотрудник нашего президента сделать такое заявление на, скажем так, на российским СМИ. Потому что она это на западном свете, Запад поддерживает Украину. Да? Вот. Представьте, что однажды, пусть даже на западном СМИ, даже пусть она это сделала на западных СМИ, представьте, что кто-то так говорил. Я помню, когда какой-то, я даже не буду назвать его имя, какой-то блогер когда-то сделал какой-то ролик, где он говорил, как наш президент коррупционер, у него есть дворец, у него так. Сколько там просмотров было, сколько резонанс на Западе, они об этом говорили, кричали, все вот так. Недостоверные информации. Человек, который даже не близко, он est близко к нашему президенту. Но они, поскольку он это говорит, они это взяли. Понимаете, что если ты сейчас близкий человек, который ближе к нашему президенту, такие заявления сделать, как эта девушка сделала, вы бы смотрели, какой резонанс это бы взяла. Да? Какой резонанс у нас получилось бы. Или получился. Да. Но здесь, я это слышал несколько раз, они больше об этом не говорят. Я решил, наверное, если вы не слушали, сейчас вы в курсе. Да? Это Юлия Мендель, или, как я не помню ее фамилию, но это Юлия. Да? Она работала с ним сколько, 2 года, она с 2019 года до 2021 года. Она была его пресс-секретарь. Значит, когда он уже стал президентом. Он же стал президентом в 2019 году, если я не ошибаюсь. Вот. Она была его пресс-секретарем 2 года. Видите, на Западе никто об этом не говорит. Она такие открытия говорила там, все. Ну, и сейчас что они говорят там, что здесь его люди говорят, что она покупная и так далее. Так же, как Ермак, он покупный. Дело в том, что, ребят, понимаете, что это не одно дело. Понимаете, есть там сколько дел. Видим, что происходит сейчас в Украине. ТЦК, Зеленский и его люди, как они заставляют молодых на фронт и так далее, тащат там просто беспредельно. Мы видим, что происходит коррупция, да, с Ермаком и так далее, уже на высшем уровне и так далее. И потом вот еще такая новость. Открытие там бывший пресс-секретаря. Ну, понимаете, что столько там навалится на человека, но в Европе как будто ничего не случается. И они продолжают. Я даже слышал, я не знаю, кто это говорит, это одна из европейцев. Я знаю, кто я просто не запомнил ее имя, но она такой высокопоставленный чиновник в Европе, там, дипломат. Она говорила, что Украина сейчас, как мы там тестируем, смотрим, как можно вести современную войну. Понимаете, ребят? Значит, они даже открыто это говорят. Украина там это поле для тестов. Они тестируют там, как воевать современно. Они проверяют свое оружие, там, свои техники, там, все. Она это говорила. И все нормально. А это мы злодеи. Да. И
видим, что, ребят, смотрите, когда мы видим все, что происходит, если даже до СВО, если вы смотрите, если вы слушали, потому что я человек, который... Сейчас я говорю не как русский, я говорю сейчас как обычный человек, как земляк. Когда я смотрю новости, я люблю и стараться понять, что происходит. Я не только смотрю сейчас, то, что сейчас происходит, но я стараюсь запоминать, что было до этого. Да. И мы, когда мы видим, что было до этого, даже до СВО, и сейчас даже, если вы слушали, как ЗЗ и его люди постоянно говорят, главная разница между нами и ними включается в том, что мы, русские, не сражаемся против Украины. Нет. Или против Украины. Мы не сражаемся против Украины. Мы сражаемся против Зеленского и его людей. Мы здесь, мы определяем группу, да, или определяем группу людей. Вот. У нас нет проблемы с страной, если мы говорим как страна, как народ, украинцы наши братья. Мы так и говорим. И мы так и поступаем. Но эти люди, здесь его люди, они против всего русского народа. И меня удивляет, потому что однажды этот самый ЗЗ, когда он еще был нормальным, говорил, что мы не можем идти против русского народа. Это его слова. Цитирую. Он неоднократно повторял этот. Мы не можем идти против русского народа. А сегодня это именно то, что он делает. И почему я это говорю? Потому что, понимаете, я иногда вижу некоторые русские, я постоянно это говорю, некоторые русские сидят и поддерживают Зеленского. Поддерживают ЗЗ. Поддерживают европейцы, потому что они против России. Ребят, хотите поддерживать Зеленского? Тот факт, что у вас русский паспорт, он не разделяет. Для них все русские плохие люди. Понимаете, они не разделяют. Если у них возможности бомбить самолет, где только русских, они будут это делать. Просто невозможно видеть самолет, где только русские. Обычно там есть разных стран. Видите, когда самолет летает, всегда люди из разных стран. Ну, вот. Если у них была возможность видеть, где только русские, они бы... Понимаете, я говорю, что они сами говорят. Поэтому даже те русские, которые сидят, постоянно поддерживают ЗЗ и его людей, если у него будет возможность вас уничтожить, он вас уничтожает. Да. Понимаете, ребят, помните, я помню, когда у нас всегда проблемы. Да, у меня может быть проблем с братом. Но если сосед приедет, чтобы сражаться с братом, я сначала присоединяюсь к брату и победим соседа, потом мы решим, разбираемся с нашими проблемами. Понимаете, что я имею в виду? Я имею в виду, что русский такой человек. Русский такой человек. И у тебя может быть проблема с настоящим русским, но если кто-то хочет, если он твой брат, кто-то хочет тебя что-то сделать, он будет с тобой. Хотя у вас есть проблемы. Он будет с тобой, он будет сражаться с тобой, вы победите этого человека, а тогда он говорит, давай возвращаемся к нашей проблеме. Вот русский. Поэтому те русские, которые сидят, потому что они всегда говорили против России, сейчас сидят, поддерживают ЗЗ и его людей. Я говорю, что они дважды тупи. Они дважды идиоты. Понимаете, ребят? Потому что они фигню говорят. Во-первых. Во-вторых, они поддерживают еще хуже фигню. Вот. Когда ЗЗ будет возможность вас уничтожить, он вас уничтожит. Ну,
Vam просто повезло, что мы его победим сначала. Да, вам повезло, что мы его победим. У него не будет такая возможность. Понимаете? Да. Поэтому будьте осторожны, когда вы свои там какие-то фигню там несете. Да. Так. А вот я даже видел на этой неделе, они собрались там они собрались в Румынии. Ребят, я не знаю. Я вижу, раньше я чуть-чуть уважал. Почему говорю чуть-чуть уважал? Потому что вы знаете, я из Африки. Европейцы, я знаю, что это быть под влиянием Европы. Под влиянием Запада. Я это знаю прекрасно. Поэтому, несмотря на все этого, я немножко их чуть-чуть уважал. Я говорю, что нет. Как-то они люди, я их уважал. Понимаете? Но сейчас я вижу, как они сидят с Зезе и видишь люди, которые сидят, слушают. Да, они даже говорят, что это привилегия сидеть с Зеленским. Когда они так говорят, эти чуточки уважения, которые у меня еще было, просто исчез. Или исчезло. Эти чуточки уважения, которые у меня была, просто исчезла. Исчезла, вот. Так. Потому что, и, как вы видите, ребят, иногда я страдаю, честно говоря. Потому что мне надо смотреть такую новость, чтобы вас держать в курсе. И когда я смотрю, когда этот чувак говорит, я говорю, что кто создал такого тупого человека? Он какую-то фигню несет. Я сижу, я говорю, что Патрик, что ты слушаешь? Что ты слушаешь? Ребят, этот чувак, как я вам в прошлый раз говорил, он худший. Искусственный интеллект, как один из вас мне написал в комментарии, у искусственного интеллекта хотя бы есть интеллект, хотя это искусственный. Но у Зезе нет интеллекта. Поэтому даже искусственный интеллект умнее. Ребят, да. Они там сидели, собрались в Румынии и говорят, как они должны все сделать, чтобы... Ребят, понимаете, они сидят в Румынии, параллельно есть этот суд над Ермаком, чтобы они его отправили. Коррупционный скандал, большой такой. И они сидят, и как будто ничего нету. Им даже не стыдно, понимаете, ребят? Им вообще не стыдно. Они это делают, им пофигу, что там происходит. Они прямо давайте, продолжайте. Да. И вы видите, ребят, после 9 мая, вы слышали, как наш президент, да, он объявил, он говорит, что вот скоро все закончится. И мне кажется, что после, с такими словами, наш президент еще больше разозлил Зезе. Потому что вы видели, после этого, они еще, это позавчера, вы смотрели там, сколько дронов они отправили тут в Рязанской области. Они гражданские дома. Понимаете, ребят? Значит, мы все видим, когда мы хотим все закончить, когда мы уже собираемся, что... Потому что наш президент говорит, что да, пусть какие-то дипломаты встречаются, мирный план, договор и так далее. Здесь сошел с ума. Понимаете, что сейчас единственное, что держит Зеленского во власти, это война. Это единственное. Когда война закончится, его карьера как политика сдрогнет, и он сам окажется либо в тюрьму, либо где-то хуже. Вот. Он единственное прекрасно. Поэтому он будет все делать, чтобы продолжать эту войну.
Quand on se touche, oh, il y a votre chose à continuer ça. Quelqu'un pas de maïs, on gagne d'abord, il rouge, d'abord, il rouge. Je te prends ça de race, niet. Pas de maïs, ça bien. Quand il y a des люди, как некоторые люди, это вообще очевидно, ребята, это видно. Видите, когда наш президент говорит, что вот мы все знаем, скоро все закончится. Зезе еще нажал на кроп, там, нажал еще там хуже, все еще начал там, вот. Видите? Поэтому этот Зезе, надо просто, я не знаю, надо просто его, я не знаю, что с ним делать вообще, ребят. Я не знаю, что с ним делать. Да. И у нас также была, да, я даже не знаю, что говорит про этот визит. Такой скучный визит. Трамп. Трамп поехал в Китай, и мы видим, что Трамп сейчас, я не знаю, он настолько опозорился, так что я не знаю, кто даже еще его уважает. Кто даже уважает сейчас. Они, ну, Байден начал все это, и Трамп еще пришел еще, чтобы все просто. Вот. Я думаю, что, ну, когда Трамп начал, я думаю, что он хотя бы нормальный. Ну, хотя бы. Ну, он даже хуже. Он хуже. Да. А видите, что Трамп поехал в Китай. Я видел, как они были там. Я не знаю, что там он забыл вообще. И самая главная аттракция там, я думаю, что это был там Элон Моск. Я даже удивился, что... Я помню, однажды там говорили, что у них был проблема с Элоном Маском. Элоном Маском, что у них была какая-то проблема. Ну, я удивился, что Элон Маск был в делегации. Наверное, они поняли, что нет, это хотя бы будет самая главная аттракция. Потому что все там, даже какие-то там директоры там взяли селфи с Элоном Маском. Маск там с его сыном, там они там просто там, ну, как будто гуляли просто. Я смотрю в западных СМИ, начали говорить, как Трамп опозорился, Трамп сейчас... Это только сегодня они поняли, что Трамп уже опозорился давным-давно. Да? И, ребят, я даже мои шорты об этом говорил. Помните, когда наш президент поехал в США, в Аляску, ну, как положено, он поехал с нашим главным дипломатом, с министром иностранных дел, Сергей Лавров. Видели, как на расслабоне Сергей Лавров был там, когда он дал свое интервью, там сидели там люди, там, у него был там спортивный костюм СССР. Да, он был там на расслабоне и так далее. В этот раз, когда Трамп решил поехать в Китай, он тоже взял с собой своего главного дипломата Марко Рубио. И Марко Рубио вспомнил, что Сергей Лавров когда-то, когда он приехал в США, у него был там такой спортивный костюм. Я думаю, что потому что люди говорили об этом. Люди много об этом говорили. Наверное, он тоже хотел, чтобы о нем говорили. Да, он тоже хотел такая сенсация. Наверное, я сейчас представляю, как все произошло. Он, наверное, общался с своими подчиненными, там, своими помощниками и так далее. Хорошо. А вы помните, когда Сергей Лавров приехал сюда, у него был такой там прикольный костюм и так далее. Я думаю, что нам надо что-то подобное сделать. Давай ищите, найдите мне какой-нибудь спортивный костюм и так далее. И, наверное, у них там уже было мало времени. Они начали искать, а кто-то просто нашел костюм рядом. О, костюм. Дал, и Марко Рубио взял, все, на себя. Мне кажется, что... Нет, лично мне кажется, что он даже не был в курсе. Что этот костюм принадлежит
Maduro. Prezidentul Venezueli. Da, prosta rядом стоял костюм Maduro, да? Взяли, отдали ему, он просто взял и даже сделал фотки, селфи. Видите, после того, как он сделал селфи, наверное, только тогда, ну, после комментариев, все комментарии там, которые люди написали, он говорит, что вы нас сделали, наверное, уволили там, того сотрудника. Мадуро там в тюрьме. И, ребят, честно говоря, что с этим президентом? Я даже не слушаю про него. Все уже забыли. Видите? Одна страна похитила президента другой страны, а люди молчат. Представьте, что Россия так поступила. Это конец мира. Это конец мира. Я вам говорю, ребят, все бы начали говорить, как, о, Россия такой агрессор, Россия такая, там вот Россия, что-то там. Только чтобы не говорили про нас. Ну вот сейчас, ну никто об этом не говорит. Ну сейчас Марко Рубио просто, я не знаю, не случайно взял костюм Мадуро и одевал, и мы вспомнили, что, Мадуро сейчас в тюрьме. Вот, ребят. Ну, ребят, закончим с такой новостью, да? Вот, на этой неделе Владимир Путин пригласил свою, ну, учительницу. Конечно, это бывшая учительница, когда он еще был в школе. Он ее пригласил в Кремль. Но здесь, что меня удивило, что он сам был за рулем. И он пришел там в ее хотел, побеседовал, общался, там, она была там с родственниками, какие-то там вот общался. Видите, он даже не был на костюме простой. Я вам говорю, что у нас очень скромный президент, ребят. Очень скромный президент. Он сидел там спокойно, общался. Видите, как я видел, как даже президент. Иногда ты видишь, ты даже не понимаешь, что вот президент России. У него такая большая страна, такая ответственность, но он такой скромный. Люди понимают, что он президент России только когда он общается с европейцами, с западниками. Потому что у них ток-ток в голове, они не понимают. С ними надо только так. А ну, когда наш президент с обычными людьми, он такой скромный. Он общался с учительницей, с ее родственниками, там общались. И потом он пошел, открыл ей там дверь, и ее посадили, пусть она сидит, и так далее, и закрыл. И потом сел за рулем и поехал. Вот наш президент. Как не любит такого человека? Ну, просто как человек. Понимаете, что если у человека есть такая должность, как президент России, понимаете, что это не президент какой-то европейской страны, да? Это президент России. Понимаете, что это значит? Но он настолько скромный. Даже когда он посещает, когда он принимает там, других лидеров, он общается с ними. Только когда один лидер, я помню, когда Нетаньяху, или как президент, или премьер-министр Израиля, да, Нетаньяху, когда он однажды наш президент, потому что наш президент скромный, однажды наш президент там пришел, там хотел там с людьми там, Нетаньяху там себе вел как вообще, как какой-то необразованный человек. После этого наш президент знает, как с ним обращаться. Да. После этого есть ролики в интернете. Вот только с такими людьми, когда ты хочешь показать, что нет, ты круче. Наш президент тебе говорит, что это я президент России. Только тогда ты поймешь, что это президент России. И да, ребят, перед тем, как я закончу, у нас Сармат. Сармат на этой неделе, да, успешные испытания.
прошло, и наш президент уже объявил, что Сармат на боеготовности. Что в этом году Сармат уже будет в нашем арсенале. На Западе его называют Сатан-2. Это не так и называют. В Европе они больше шума сделали, когда слышали про Сармат, чем когда слышали, что Зеленский, Зеленский, что кумир Зеленского это Гитлер. Да. Наш Сармат, они, да, потому что, и когда я читаю комментарии, да, обычных европейцев, они говорят, что, как русские могут такое оружие там придумать, как они могут создать такое оружие. У них только лопатки и стиральные машинки. Вот. Потому что помните, как все началось, они говорили, что, вот сейчас мы ведем санкции на Россию, и у них будет только лопатки и стиральные машинки, чтобы воевать. Они же говорят, что у нас нет технологий. Что у нас нет технологий. Ребят, вот такое дело. Еще я дополню, помните, ребят, как раз я кое-что, я не понимаю. Я это видел, я об этом еще не говорил, но в новостях, я это было 3 недели назад или месяц назад, когда ЗЗ представил, что он представил своих роботов. Он говорит, что вот у нас сейчас роботы, нам не нужны люди, чтобы воевать. Он показал это было, когда он поехал, у него был интервью в Sky News, я помню. У него был интервью в Sky News, он говорит, что вот сейчас у нас дроны, у нас роботы, там сражают, нам не нужны люди. Но после этого, видите, что происходит на Украине. Так что ТЦК даже ищет людей даже в туалет, на крышу, даже в автобусе. Они дошли даже до священников. Они сейчас даже мобилизируют священников. Понимаете, ребят? Вот человек, который говорит, что нет, нам уже не нужны люди. Не нужны люди. Нам не нужны люди. Потому что у нас уже есть технология. У нас есть способность воевать и не терять людей. А вот они даже священников сейчас. Видите, люди, которые даже уважают Бога. Они заходят в церковь, понимаете, ребят? Заходят в церковь и тащат. Священника еще он еще на священной одежде. На священной одежде. Понимаете, ребят? Есть страна, где могут себе позволять тащить священника на священной одежде в храме, в Божьем храме. Нет, вы сами понимаете, что это за страна. Я не хочу, что за страна, а что за люди. Вот. Ну что, ребят, вот наш выпуск пришел к концу. Поддерживайте канал, как я всегда говорю, и мы вместе. Я вас держу в курсе.